Как всегда, потрясающая диагностика от чудесного автосалона, который я не буду называть. Обещали клиенту живейший автомобиль, но забыли рассказать о некоторых нюансах. Вся бочина, она окрашенная. Покрашена она крайне плохо. Крыло вообще слепленное из шпаклевки, оно все кривое. Дверь со шпаклевкой, вторая дверь тоже. Крыло крашеное, проем крашеный. При этом менеджер еще и спорил со мной, рассказывает: нет, проем не крашен, по прибору он не мог быть крашеным. Мы прибором проверяли, под краской грязь, и вся поверхность шершавая, с этой стороны не все так гладко. Крыло тоже оказалось крашеным, и еще одна дверь оказалась крашеной. По пробегу тоже большие вопросы. Плюс к этому еще проблемы с мотором. Мотор весь в масле, запускается он с грохотом, стуком, работает неровно. Но по диагностике автосалона все замечательно с автомобилем.